каждый раз повторяем. Опять-таки, сегодня утром или же вчера вечером, я не знаю, у нас, у нас в Закаталах, опять было там от землетрясения. Пусть Аллах всемогущий, если у Аллаха есть гнев на нас и наших братьев и сердцев, пусть Аллах всемогущий просит нас. И пусть со своей милости Аллах всемогущий просит наших грехов, направить нас всех на истинный путь. В Коране Аллах Всемогущий говорит, когда будет приближаться день, на земле будет очень много фитна, мусибаты, балагов, земля хресенья. Пусть Аллах Всемогущий просит всех наших братьев и сестров, Сегодняшний день мы сами видим столько фитна, столько балага, сколько мусибата, сколько наши же братья и сестры совершают такие грехи, что, конечно же, Аллах все могу еще больше милостивый над нами, чем злость его. Вот буквально недавно я по интернету читал, этот наш брат мусульманин говорит, чтобы мы тоже распространяли об этом. Вот по интернету я читаю этот день, что в Америке какой-то человек, даже сам не мусульманин, который знает чисто и четко арабского языка, сам по себе придумал книгу. И называется эта книга Фуркан. И так как Коран, он печатал эту книгу. И такие же вот аяты, такие же вот эти, как вот в Коране есть имена, с такими же именами он говорит называл эти суры. Очень многое алимы сейчас удивлены, как он мог, посмел это делать. И очень много противостояния религии ислам и противостояния нашим мусульманам. И поэтому очень осторожно надо относиться к этим книгам тоже. И предупредить надо наших братьев и сестр. Фурхан это переводится тоже открывающий, направляющий человек, так как он знает арабский язык, придумал имя такую, имя Фурхан, чтобы у людей было интерес к этому книгу. Каждый не знающий, каждый, каждый только, который хочет начинать изучать ислам, может брать, и не только по-арабски он эту написал. Он говорит и по разным языкам, и перевод тоже написал бы от этого книгу. Пусть Аллах Самогущий оберегает нас и наших близких, от таких фитна, от таких мусибат. Пусть Аллах всемогущий всех направить на истинный путь. В сегодняшний день все открыли глаза, видят, что исламская религия это истинная религия. Даже буквально недавно, опять-таки, в интернете показывает, чисто Франции за один год, за 2011 году, было 100 тысяч человек, которые приняли исламскую веру. 100 тысяч человек. Это Франция. Если только в, стране, в Франции там 100 тысяч приняли, в России или в других местах, сколько, которые принимающие исламскую веру. А это, им же больно, врагов ислама. Они должны так делать, чтобы не распространялась исламская религия. Пусть Аллах всемогущий от их недовольства всех наших мусульман оберегает. И пусть Аллах всемогущий укрепит в наших сердцах. Опять-таки говорю, любовь к Аллаху посланнику, нашему религию. И пусть Аллах Всемогущий очищает наши грехи и наши сердца. И пусть Аллах Всемогущий сделает у нас в сердцах друг другу уважение, любовь, чисто ради Аллаха. Вот буквально недавно я вот Абсалдину брату говорю, вот есть ролик, который там, есть наши фотки, которые читали после Мавлида, была фотка там. Какой-то наш брат мусульманин там пишет, ну, комментарий такой дает. Кто же эти шейхи, которые говорят, без бороды сидят? Народ белья? А я ответил этим братьям нашим. Наши же братья, мусульманы, я им ответил. Я говорю, о, братья, братья мои, когда же мы будем научиться уважать друг друга не ради бороды, а чисто ради Аллаха. Поэтому, братья, пусть Аллах всемогущий сделает у всех братьев и сестров. Между собой уважение, любовь и дружба, иншаллах. Иншалла Рахман, иншаллах, сейчас будем делать духа нашим землякам. Это земля наша. Это место там, где наши братья и сестры живут, наши родители живут, наши близкие живут. Они нуждаются сегодняшний день на наших на нашей молитве. Иншалла Рахман, все вместе будем делать дуа. Пусть Аллах всемогущий примет наши хорошие девы. اللهم يا رب العالمين يا رب العالمين يا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها فانه لا يغفر الذنوب ولا يهدي للصالح الاعمال والاخلاق <applause> اللهم يا رب العالمين احفظ اهلنا واموالنا واولادنا وبلادنا وقريتنا من كل آفات الدنيا يا يغفر لنا اللهم احفظ اهلنا واموالنا وبلادنا وقريتنا من كل افات الدنيا والمراه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احفظ اهلنا واموالنا وبلادنا وقريتنا واولادنا من كل افات الدنيا والمراه ورحمتك يا ارحم الراحمين. يا قاضي الحاجات يا كافر الممات يا دافع البريه يا رفع الدرجات يا شافي الامراض يا مجيب الدعوات يا ارحم الراحمين. استجب دعاءنا محمد صلى الله عليه وسلم. بحمد محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة